Владимир Сапрыкин. «Та сторона и это», читает автор. Судьба мне провела черту, на эту сторону и ту всю жизнь мою с рождения поделила, а у меня согласия не спросила. По обе стороны черты реально жизни и понты фортуна мне то передом, то задом вертит, смеясь за жизненным фасадом. То, что на этой стороне, давным-давно живет во мне. Другая сторона меня не слышит, но холодом всегда в затылок дышит. Пусть мне судьба кричит «Ату!» Я не спешу за ту черту и кричу в своей судьбе принародно. Мне на этой стороне жить комфортно.